Прошу помощи в определении стука двигателя М50Б25 Ванус. Сейчас заведем. Заводится с полтыка. Так никакого шума нету. Шум появляется в районе 2000 оборотов. Стук. И продолжается до отсечки при натяжке. При нагрузке нету шума. Газ в пол, шума не слышно. А если давать газ под натяжку, то появляется стук. Вот этот шум появляется после 2000. Вот такая вот беда приключилась. Ну, машина заводится отлично, тянет хорошо, никаких перебоев нету. Ну вот шум беспокоит. Может ли Ванус так шуметь?